Гоу. Итак, мы продолжаем Слендера «Длинная ночь». Теперь уже я за рулем. Чёрт! Настя, Настин этот Я сломала игру. провалился в ад. Я сейчас посмотрю, насколько ты далеко пройдешь. Сейчас воспользуюсь твоей тактикой стелс ползунки. Плагиат. Стелс пол ползунки. Стелс ползунок. Плагиат. Как ты смогёшь? Ты не сможешь. Это мое идеальное почти что прохождение было, пока я не свалилась в ад. Прямо в ад нафиг. Тебе смешно, да? Я, между прочим, пока что прохожу. И причем на это потратил я всего одну минуту. А у меня там сколько было? Не знаю, минут 10, пока ты не провалилась. Вот сейчас я тебя зажжу. Твою мать! Сраный Слендер. Я ж тебе говорила. Нет, я про... Я в том же месте. Нет, в другом месте. Я маленько в другом. Какая красота. Может, так пройдем игру? И Слендера нет. Заметь. А как он нас из-под земли-то достал? Он нас из-под земли достанет. Да, мощно. Эпично, эпично. Там какие-то в игре баги. Вот они на нас и работают. Да ладно, баги, куда идти-то? Иди прямо. Надо идти, пока уровень скажет не пройден. Да, идеально. Идеальное прохождение. Волки. Ага! Ты это видела? Чё это такое? Смотри, это ноги. Это наглые, это ноги. А я думала, это чьи-то глаза. Давай это его возьмем за ноги, так вниз. Херак. А как он нас видит? Мы же под землей, грубо говоря. Как он вообще к нам спустился? Ну, магия. Баги? Багия? Может, тут настолько игра забагованная, что прям вообще... О, там я вижу свет! Я вижу свет! Иди на свет! Иди на свет! Отвали. Мы выжили. Странно. Рестарт. Значит, самое страшное, ой, самое сложное, это не провалить, это не провалиться. Да. Значит, с мостом у нас тогда прокатило. Ну, попробую не приседать. Ты куда? Ты сейчас застрянешь в камне. Вон он, гад стоит. Да, вижу. Что-то моргает значок этой записки. Значит, о, пожалуй, самое жуткое зрелище из всего, что я видел. Огромная больница. Ее стены явно знают много историй и событий. До нее трудно добраться, еще труднее пройти сквозь нее. Да мы это уже сделали. Мы прошли. Сквозь текстуры. Как же его обойти-то, а? Может, как-то задом идти? Давай напролом. Идеально. Ой! Все, мы сломали.